Интеллект зарешал.
сейчас прогрелась, потому что холодно. Скажи что-нибудь крутое для потомков. В общем, по поводу бензопилы. Цепь, на 4, не лучше, чем Зиманя, но и не особо я скажу то, что она хуже, чем Чемпион. Сама бензопила 4-каналка поршневая, поэтому так фигачит. Все отлично. Тормоз слишком мягкий. Видите, он сам отстреливает. Чуть прикасаешься. Тормоз слишком мягкий, остальное шикарно. Бензопила фигачит. Как вы видели, бака хватило на 2 дерева. Единственное, что мороз у нас минус 20 был. Поэтому очень холодно. Древесина мороженая. Поставим нормальную цепь, сможем показать на ней хороший результат. Спасибо. Кого? Кто не с нами? Я тебе сейчас кину. Это видеоблог. Снимаем, как Серега ходит. Еще, кстати, ребята, работайте в очках, потому что он нарушает правила техники безопасности, работает без очков. Так делать нельзя. Нельзя так делать. Нормальные пацаны в такой мороз едут домой, нихуя не делают. На самом деле, когда я тебя снимал, а ты был рядом с туалетом, вы сливались. Это... Что вы скажете в свое оправдание? У вас камуфляж, да, такой. Очковый камуфляж. Капец, а на видео ты еще толще, чем в жизни. Да. Это чтоб меня бензопила не перетягивала, поэтому ты расширяешься, да? Она тебя придавливает, и ты просто в разные стороны начинаешь. Слушай, там памяти не хватит на твои эти. Я поэтому и включил видео. А вон там машина, которая просто тоже решила то, что холодно на улице, но его нахуй работает. Там измельчитель, который мы еле туда докатили. Он, скорее всего, тоже так думает. А там вот скромная лачуга. Правда выглядит, как будто бомжи в ней живут. Ты людям скажи, что Красная Поляна тут 10 километров. А, ну да, мы недалеко от Сочи. Красная Поляна 10 километров находимся. Мы недалеко от Сочи, но на Красной Поляне нам ближе. Лухарь и объект. Такие бомжи живут на тумбочке, жрут. Куча вещей. Чайник тут должен стоять. Где чайник, кстати? Вон и чайник. Ну, кстати, покажи штуку, которая нас спасала все это время. Пиздатый обогреватель. Обогреватель, да? Вот она. Хорошенькая. А чем он нас спасал? От нее только твой телефон, блядь, заряжался. Чайник мы от нее гоняли, что ты гонишь? Если бы не кипяточек. То у нас было бы больше воды и анакомов. Не, мы правильно питаемся, у нас вот творожок. Аккумулятор замерз, мы вон его греем. Садяку надо уже ставить на машину. Чтобы ему тепло было. У меня бесится замерзла, вот эта проблемка. Кинь, пожалуйста, мне эти ботинки. Блядь, поверь.